Привет, друзья! Так, вот смотрите, сегодня целый день, 1 января, а нормальные люди варят на Новый год, а я сварил 1. Так, вот сяду, покажу вам свою хрюшку, которой тут много. Вот горит камин. Вот, мне тепло. Так, и хочу с вами, друзья, хочу с вами поболтать. Так, Хрюшка. Вот у Маурицио вот такие журналы комиксы. Они поехали проведывать. Так, Хрюшка, давай становись сюда. Вот, а я остался дома, так как не могу пропустить долгожданное событие, главную. Вот на канале сейчас идет передача с Максимом Галкиным, вот про маленьких детишек, лучше всех. Вот, а я приготовил фрукточки и хочу посмотреть долгожданную премьеру, которая прошла по всем кинотеатрам Большой России. Вот долгожданную премьеру фильма, концерта, тот самый концерт моей любимой Аллочки Пугачевой. Вот, и хочу вот вначале, хочу с вами поделиться и рассказать вам, вспомнить 2019 год, поблагодарить еще раз этот год, что дал мне возможность побывать на концерте. Дал возможность мне написать письмо, письмою длиною в жизнь, которое, вот кому интересно, посмотрите, у меня на канале есть письмо для женщины, которая поет. Я не могу не вспомнить эту замечательную, удивительную поездку в Минск вместе с Виталиком, вместе с Анжелой. Я получил колоссальное удовольствие. Я благодарен Господу Богу. Вот когда в апреле, я уже рассказывал, я хочу вам еще раз сказать, когда в апреле этот концерт состоялся, и когда его выложили по кусочкам на ютубе, для меня это был восторг, для меня это был праздник. И как я плакал, какая у меня была истерика, как я был расстроен, когда этот последний финальный аккорд, когда Аллочка вот помахала, и думаю, ну вот все, вот заканчивается что-то. Заканчивается эпоха, заканчивается что-то в моей жизни, в ее жизни. Вот, ну, как всегда, надо делать, выключать самолетик. Вот, значит, я хочу еще вспомнить вот в Минске, перед поездкой, перед концертом, когда я выставлял вот эти видео, когда я писал это письмо, когда вот мы снимали с Виталиком фильм о приключениях, об Алле Пугачевой, как мы поехали в Бердянск, как я пел, как я рассказывал стихи. Вот, сколько я познакомился с очень интересными ребятами, с Денисом, с Ларисой, с Игорем, с Дмитрием. Значит, вот сейчас это Алламания, это ребятки, молодцы. Конечно, мне очень жаль, что мы не встретились с ними, не получилось. И вот Лариса была, привезла мне футболочку. И вот я, вы знаете, хочу еще вам сказать, что вот какие все-таки поклонники, какие они все-таки преданные. Вот я себя назвал Аллафан, но, наверное, я настолько в этой жизни не нааллафанил. Наверное, моя любовь к Аллочке была
какая-то внутри, вот у меня не было вот того запала, вот той, вот как Лариса, как вот ребята, Денис, Дима, Игорь, как вот все, этот замечательный автограф, который Алла оставила после концерта у Игоря на руке, и он сделал татуировку. И вот по силе, по энергетике, вот смотря концерт в Москве, и вот даже уже слушая интервью, вот что Алла говорила, да, мне нужно было работать на камеру, и ну вот после долгого перерыва, конечно, минский концерт был великолепен. Я не хочу, я выпустил на канале у себя видео, 2 видео, посвященные вот этому псевдокритику, который говорит, что Алла еле дышит, еле говорит, еле поет. И вот сегодня первое видео в 2020 году, вот я у себя на канале выставил вот именно это, когда я, сломя голову, я прорвался. Вы не представляете себе, как мне было тяжело с 6-го этажа Минск-арены. За одну песню я добрался через все кордоны. Куда вы летите? Я летел к своей мечте. Я летел к своей женщине, которую я всю жизнь боготворю, которая для меня является моим талисманом, моей поддержкой. Она вот как член моей семьи, она мне как мама. Вот, и я снял. И вот я снял эту песню. Вижу твой день, вижу твой свет, еду к тебе, вот мой билет, еду к тебе, я на пути. Только меня просят сойти. Ой, прямо аж на землю выпала роса, на вид обычная вода, а это чья-нибудь слеза, а это чья-нибудь беда. На землю выпала роса, на вид обычная вода, а это чья-нибудь слеза, это чья-нибудь беда. Мне говорят, жизнь коротка, и что мой путь в облака, что на земле есть много дней. Ох, как тяжело падать с небес. На землю выпала роса, на вид обычная вода. А это чья-нибудь слеза, а это чья-нибудь беда. И вот я вместе с вами, вот я все это вспомнил, подытожил. Тяжело было идти к этой мечте. Очень трудный был путь к этому концерту в Минске. По многим определенным причинам. Я очень часто раньше бывал на концертах у Аллы. Мы с ней соприкасались. Мы, может быть, можно так сказать, знакомы. Я очень еще хочу поблагодарить Ирину Санкт-Петербурга, замечательную женщину, и 2019 год, который подарил мне встречу с ней. Моя мечта сбылась. Я заглянул в глаза, я поблагодарил. Алла посмотрела на меня, и я снял это видео. Оно для вас, оно есть на канале. И вот сегодня я заканчивать не буду. Это вот я такое сделал вступление, а сегодня вместе с вами я буду сидеть, смотреть, обновлять восторг, вспоминать концерт, вспоминать те эмоции, которые мы пережили вместе с Виталиком, с Анжелой в Минске. Какое мы получили удовольствие. Еще раз хочу сказать, Белоруссия, Беларусь, ты прекрасна, Минск, ты прекрасен, люди в Белоруссии. И этот концерт я не забуду никогда. И сегодня мы вместе с вами немножечко кусочками посмотрим. Мой друг, дело ж не в возрасте, а в нежности рук и в теплоте голоса.
Мой друг, пусть мы с тобой разные, но все же, мой друг, о тебе, для тебя эта песня. Вот для вас, мои зрители, для вас мы посмотрим сегодня этот концерт вместе с вами. Я вас очень люблю. Спасибо, что вы со мной. Все, ждем концерт. И передача Максима Галкина «Лучше всех» заканчивается. И ровно считанные минуты остаются до этого волшебства, до самого главного события, до самой главной премьеры, тот самый концерт Аллы Пугачевой. Я приглашаю вас на этот праздник, я приглашаю себя. Давайте получим удовольствие. Я буду вам снимать отдельные моменты, а вам советую обязательно посмотреть этот замечательный концерт. Волшебство начинается. Алла Пугачева, тот самый концерт. Уже слезы наворачиваются на глаза. Ты замечаешь, как время уходит по скрипту. Я замечаю, как жизнь безвозвратно уходит. Но остаются слова и твои фотоснимки. Я сегодня, возможно, молчание завета нарушу. Постараюсь хотя бы немного вам сердце открыть. Нужно нам иногда выпускать нашу душу наружу. Чтоб потом нам хватало желания Жить и любить. Перестаньте меня вычислять, осуждать и оплакивать. Боже, это магия. Я сама Подольше живи, Алусечка. Никогда ни за что не боялась я силы растрачивать. Я не всех одинаково, каждого больше люблю. Все сполна посчитал, и без счета наотмашь. Я у вас на глазах столько раз догорала дотла. Не отпивши вина, новой жизнью бокал Не наполнишь. возрождалась я снова из пепла сильнее, чем была. Перестаньте меня вычислять, осуждать и оплакивать. Я сама добровольно распахнутый настежь стою. Никогда ни на что не боялась я силы растрачивать. Я не всех одинаково, каждого больше люблю. Браво! Браво, Алла! Зал встал. Боже, у меня мурашки. Что прихватишь с собой и кому передаришь чертоги? Что не спосланы Господом праведным только тебе. Сколько стоит река, теплый ветер, трава у дороги? Что дороже улыбки моей обожженной судьбе? Перестаньте меня вычислять, осуждать и оплакивать.
Я сама добровольно распахнутый настежь стою. Никогда ни на что не боялась я силы растрачивать. Я не всех одинаково, каждого больше люблю. Браво! Больше люблю. Спрашивается, Чего я вышла? Объясняю. Мне действительно нужна мотивация и стимул для того, чтобы дальше жить и подольше жить. И поэтому в этот мой день рождения скажите мне просто: Алуся, Дольше живи! В подарок достаточно мне подтверждения именно вашей любви. Боже, какие волшебные слова, какие замечательные песни, новые песни. Если взять у меня сегодня пение в мою кровь, там найдут снотворное еще любовь. Легкий алкоголь. Кажется, что от этих долгих мыслей о судьбе лопнулись сосуды в моей голове. Как впоследствии, Боже мой, как больно крыльям пришивать мне вновь. Боже мой, но чтоб на вечер улететь в любовь. Боже мой, как больно крыльям пришивать мне вновь. Без анестезии пришиваю крылья, а все равно кое-кого раздражаю. Меня, вы понимаете ли, холите, лелеете, лечите, а меня продолжают жизни учить. Поживи в моей шкуре, а потом уж учи меня жить, колгать весны. И вот реклама концерта в Германии великолепной Кристиночки. Одна из старых песен Аллочки «Все хорошо». Боже, гениальная певица. Именно актриса. Все хорошо, ничего не Замечательная песня, из-за которой разразился скандальчик на коне, автор которой Если скажут, что жил ты не так, не возражай, спорить не надо. ну, Если скажут, что ты сущий дурак, а ты согласись, у тебя своя правда. Не беда, потерпи, пусть почешут языки. если жизнь бьет по голове, ты не грусти, всегда на коне. Сердцем только вперед, а там уж как повезет, а там уж как повезет. Класс! Сейчас буквально написала Ниночка Артамонова: Гарик, только что закончился концерт. Какая же Алла молодец. Я не смогу уже. А вот сейчас она поет песню знаменитая. Сейчас выйдет Настечка Волочкова. Этот знаменитый уже стал номер. И словно бал лицемерия, если сейчас черепашка не верит никому из нас, никому из нас.
где предательство чаще доверия, наша жизнь то бижутерия, счастье на показ. Счастье на показ. А я вам показываю великую гениальную певицу, актрису, женщину, которая поет. Балет замечательный. Молодец, Дружинин, отработали ребята шикарно. Как готовились эти все костюмы, как Алла подходила творчески к этому ко всему. И Максим Галкин, Кристиночка, Галкин. Ждем Волочкову. О! Настечка. В Минске она тоже была, но уже был отработанный номер. Класс. Браво, Настя! Браво, Алла!